Вот они ездят, шумят, чем-то поливают постоянно. Ходить в светлой одежде и обуви невозможно, все грязное и так круглый год. Часто они ездят по многу, сейчас ночь, ездят целыми вереницами, с щетками, которые пыль в воздух поднимают, и чем-то поливают. После этого нам объявляют, народ себя плохо чувствует, что свирепствует модный патоген, от которого всем срочно надо бежать колоться МРНК ядами.